Доброго времени суток, мои дорогие друзья! Здравствуйте, мои любимые подписчики! Ваша Алиса с вами. Ну и сегодня посмотрим ваше будущее с загаданным мужчиной. Что вас ждет с ним в отношениях? Расклад старинный, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Такая присказка. Ну и сначала я хочу посмотреть, какого мужчину нам предложат карты сегодня. Да? Какого короля? Какого короля? Произвольную карту. Пиковый король у нас сегодня на сцене. Ну что ж, давайте тогда так. Он у нас будет пиковым королем, вы будете червенной дамой. Если выпадет какая-то соперница или женщина, которая так или иначе мешает вашим отношениям, помехи какие-то строит, то это будет крестовая дама. Да? Давайте так загадаем. Загадаем таким образом. Ну и что ж, давайте начинать. Итак, что вас ждет в отношениях с этим мужчиной? Итак, что стучит? Отдаленное будущее. Что гремит? Что на пороге стоит? Что дверь открывает? Что на порог ступает? И чем дело завершится? Эту карту скроем пока. Ну что ж, давайте тогда смотреть. Я еще доложу оракул. Итак, что сейчас я вижу? Ну, собственно, мужчина наш такой, окружен вниманием женщин. У него выпало 3 королевы в раскладе. Это значит, что вокруг него так или иначе есть женское общество. И дамы у нас тут с червовой картой выходят. Это значит, что дамы интересуются и этим мужчиной, как он, так и они. Ну, давайте смотреть, что же стучит в будущем с этим мужчиной. То есть это отдаленное будущее. Смотрите, вот есть у нас, так скажем, соперница, крестовая дама. Ну, так или иначе, она путается в отношениях. Может быть, это его мать, может быть, это действительно там жена, если мужчина женат, или так или иначе вставляющая палки в колеса между вами. Но я бы сказала, что не особо-то нужно вам за эту женщину переживать. Здесь идет больше, так скажем, опасность не опасность, но внимание мужчины на себя в будущем будет перетягивать именно бубновая дама. Но это, кстати, не обязательно какая-то любовница, это может быть и дочь. И вот если есть у мужчины дочка, то тогда переживать не стоит. Если же у мужчины дочки нет, то это какая-то молодая девушка, и в будущем я смотрю, что есть интерес, как ваш, да, в отдаленном будущем. Есть некое такое соперничество в жизни у мужчины. Вот его жизнь, у нас пиковый, да, и вот туз пиковый – это его жизнь, то, что происходит в его жизни. Им интересуются 2 женщины. Одна бубновая, вторая вы червенная дама. Вот эти 2 интереса по жизни, так скажем, рядышком шагают в отдаленном будущем. Что здесь еще можно посмотреть? Ну да, вот смотрите, выбор, да, и сразу выпадает карта выбора. Мужчина между 2 дам. Если у него есть дочь, да, племянница в крайнем случае, то бога ради, да, то есть мужчина интересуется жизнью своей дочери, и хорошо, если же дочери нет, то стоило бы, так это вам, да, иметь это в виду. Потому что мужчина как-то, вот я смотрю, поет свои речи, свои разговоры и той, и другой. То есть он ведет разговоры, беседы и с той, и с другой. И с той, и с другой в будущем как бы у мужчины имеются, я бы сказала, тоже и встречи такие. Одна и вторая с ним стремится встретиться. А уж коли они встречаются, то, собственно, они ведут беседы с этим мужчиной. Это отдаленное будущее. Что гремит? Это уже то, что у нас поближе. Если мужчина женат, и у него есть жена и дочь, то, собственно, их такие, так скажем, сердечные хлопоты идут за этого мужчину. Но вот эта крестовая дама,
знаете, как на порог вот здесь ступает, но к этой крестовой у мужчины, мужчина любит с ней поговорить, мужчина любит с ней побеседовать, но как таковой, знаете, ну, любви вот именно к этой женщине мужчина не испытывает. Вот в идеале я бы здесь рассматривала мужчину, уж коли он у нас пиковый, то, скорее всего, одинокий, разведенный мужчина, такой уже немолодой, и есть его мама, если он не женатый, и он с ней частенько о чем-то разговаривает. Да, его любовь при этой женщине, но он любит с ней поговорить, узнать, какие у нее дела, она ему с ним что-то побеседует, да, поделится с ним чем-то, и у него есть в будущем вот интерес к разговорам с этой женщиной, но как-то, знаете, и не больше. В идеальной ситуации здесь бы была его мать и его дочь, которые, да, которые близки этому мужчине и тоже в таком уже, тоже в будущем, но более близком, да, и с ними тоже мужчина имеет общение. Что здесь еще мне оракул подсказывает? Я бы сказала, что здесь женщина, вот эта крестовая, она от него отдалилась, может быть, она от него на расстоянии на каком-то есть. И между ними, может быть, какие-то трения небольшие. И женщина, вот эта крестовая, она закрылась от него. Но на будущее она проявляется, и у них общение снова происходит с этим мужчиной. Так, что же дальше? Что на пороге стоит? Вот-вот, вот-вот. Вот-вот у него, собственно, в его жизни вы, червенная дама со своими мыслями, да, об этом мужчине. И у вас с ним происходит встреча. Встреча, ну, если вы далеко прям там живете, да, то встреча, может быть, это и скайп, в конце концов, в вайбере, по фейстайму как-то вы там побеседовали, да. Но в любом случае в ближайшее, скоро, это скоро, уже вот-вот-вот-вот, да, на пороге это все стоит, эти события на пороге стоят, ваша встреча с этим мужчиной. Какой-то путь, в который намеревался мужчина отправиться, он у него не получается. Пресекается какая-то дорога, разрывается какой-то путь, он не может куда-то там, да, отправиться, куда бы он хотел. И я бы даже сказала, что причиной того, что он не продолжает этот свой путь, может быть, это действительно дорога, как физическая, но и путь жизненный, который он себе наметил. Есть обстоятельства, которые не дают ему вот как-то совершить все так ровно и гладко, как бы он хотел. И мужчина все-таки появляется в вашей жизни и как бы говорит, ну вот я никуда от тебя не ушел, я от тебя никуда не отдалился, у меня не получилось там куда-то ехать, что-то делать, я буду при тебе и рядом с тобой. Но я хочу сказать, что это не его инициатива, а просто так сложатся обстоятельства, что то, куда он там, ну, навострил лыжи, сейчас посмотрим, куда он эти лыжи навострил. Здесь как что-то с друзьями связано. Это не любовная не любовная дорога, не любовное какое-то свидание, а что-то, какая-то компанейская такая история. Может, хотел что-то с друзьями куда-то поехать, но не получилось. Ну и, собственно, все свое время мужчина посвящает именно вам. Что дверь открывает у вас с этим мужчиной? Что дверь открывает? Здесь у вас есть какие-то хлопоты показаны, но они какого-то больше официального, так скажем, порядка, связанные с вашей жизнью.
Я бы сказала, что ваша какая-то совместная деятельность, может быть, вы как-то работаете с этим мужчиной, то есть, да, то есть вы в своей жизни по каким-то делам с этим мужчиной тоже в самое ближайшее время пересечетесь. Может быть, он вам в чем-то поможет, в чем-то поддержит, может быть, по каким-то казенным хлопотам там, да, сможет вам подсобить, что-то помочь, что-то сорганизовать. Что здесь еще оракул мне подсказывает? То, что у мужчины, мужчина начнет хлопотать не просто так. Вот опять же, через вашу вот эту встречу он поймет и почувствует какую-то вашу прохладцу, да, что у вас есть, ну, какой-то другой выбор, какая-то другая возможность. Вы можете себя посвятить чему-то другому, вы не настолько сильно им заинтересованы. И вот здесь в ближайшее время он оживится насчет вас. Что на порог вступает? На порог вступает вот эти его разговоры с вот той крестовой дамой, о которой я вам недавно говорила, да? Вот эти разговоры с крестовой у него будут. Да, эта женщина уже в возрасте такая. Я предполагаю, что все-таки это его мама. Но здесь мама, у мамы такой характер, знаете, непростой. Женщина немножко такая с норовом, может взбрыкнуть, может где-то обидеться, может мужчиной манипулировать. Вот. И в ближайшее время она к нему со своими разговорами, ну, а он всячески будет пытаться ее как-то задобрить, и чтобы там, не дай бог, она там не расстроилась, да, и не стала к нему с претензией и в какую-то позу. Вот. Это вот прям вот в ближайшие 2, 3, 4 дня это случится. Ну и чем дело все завершится? Ну, сам собственной персоной нам и показался. Давайте одну карту при нем положим. Он с десяткой трифоровой, он займется интересами вот этой трифовой дамы, с которой будет в скором времени вести беседы и разговоры. Вот такое будущее вокруг этого мужчины, да, в его судьбе и вокруг ваших с ним отношений. Если у мужчины нет дочери, то в будущем может идти его параллельный интерес как к вам, так и еще к какой-то дамочке. Насчет Крестовой, она здесь выступает как соперница, но это просто мама соперничает, да, в его, так скажем, сердце с вами. Но не более того, она для вас какой-то опасности не представляет. В ближайшее время мужчина явится в вашей жизни, но в связи с какими-то обстоятельствами, не по его воле случившимися, когда его планы не сложились, ну и, собственно, все свое внимание мужчина посвящает вам. При этом старается как-то вам уделить время, чем-то помочь, подсобить, похлопотать, да, для того, чтобы ну, вас в своей жизни удержать, потому что, ну, видит какое-то ваше немножко такое отношение к нему с прохладцей. Ну, давайте здесь еще доложим, чем это все. Что у вас здесь будет? И здесь будет признание в будущем еще от этого мужчины вам, причем красивое какое-то, красивое признание, какие-то красивые слова, что-то он такое вот вам поведает, что у него на душе, что, собственно, ваши отношения заякорит, то есть ваши отношения от этого станут стабильнее. От этого признания вы почувствуете себя спокойнее рядом с ним. То есть мужчина в ближайшем будущем похлопочет за вас и не захочет с вами как-то расставаться, терять вас. И все-таки, несмотря на наличие, собственно, этих дан, да, одной и второй, все равно вы будете являться для него, ну, такой важной и значимой фигурой. Что-то у него такое на душе. О чем это? Может быть, давайте еще посмотрим, о чем это. Ну, здесь какие-то его планы, карта дерева, что-то он вам расскажет о каких-то своих планах на будущее с вами.
но это будет преподнесено красиво, или он это все это так это расскажет вдохновенно. Ну, в любом случае, это его признание вам понравится. И, собственно, на ближайшее будущее этим дело как-то и успокоится. На других штормов и конфликтов, переживаний или чего-то нехорошего вот в ближайшем будущем не, не будет. Не будет. Собственно, на этой позитивной ноте я, наверное, расклад и закончу. Желаю вам всего самого хорошего в отношениях с этим благородным королем. Всех благ вам, будьте счастливы. С вами была Алиса.